4. Все. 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 Я не играю. -эм. У меня есть конкретное питание по всему Если ты два уходят в свою типа, так, а, кто Отель, да. Да. То есть он смещается типа вот так, вот, сначала в сторону, а потом уходит туда? Нет, он смещается по диагонали. Он делает два шага вправо, смотрит бег. Так, да. То есть, если сюда он пришел, да? Если бега нету, то он смещается назад в угол кирозоны. Вся кирозона его. Вы не думаете, что она большая? Она где-то там ярдов? 16. Точно. <свят> Хорошо. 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 Что, что такое так умный? Садись давай. А, а у нас Хукови кто-то не играет. За не знаю. ним смотрит э, этот же То и есть участку, него, он сейчас не замещается, типа тра та та Да. Он сначала смотрит бег вот сюда. Раз, два, три. На самом деле... Это На самом деле Сэм тут работал только эта дырка. Так. Си. Майка. Вот. Вот Майк. Майк смотрит холл. Вот. Эй. И Вилл. Вилл смотрит Би. И все то же самое. Вот так и получается, что вот начало розыгрыша он делает раз шаг, два шага, и потом смещается сюда. За эти два шага уже будет ясно, идет бег сюда или не идет. Когда он будет вот здесь, уже будет ясно, идет широкий вынос в эту сторону, и идет широкий вынос в ту сторону, если вынос если выноса этого времени нет, то все, он смещается в кюр, и вот он это сидит и Ху. А А если... Потому что за а, кто смотрит... Хорошо. Можно будет достать даже слот? На ты Так. Куда я буду рулить? Все. с ним играем? С слотом? С слотом никто не играет, мы играем у зоны. То есть с ним нема так, как мы раньше, типа персонально, там он предъявляется? Нет, только зоны играем. Хорошо, будет у ноусгарда персональная задача увести или продавить гарда, чтобы открыть дырку для буцующего бека? По раз будет, не. Это надо не будет вынести на тренировку, чтобы отработать. Серега, у меня не вопрос не по пути. Синие вала занимаются. Они функционируют или не на замке? Уже Они закрыты. Они не закрыты, я там уже написал есть нормально, да? Да. Уже точно так есть. Э -э Сейчас открываю Power 2. 4. Ctrl Shift up Варк на на пану шоу. Shift О, о, о. Схол. Меняется работа только у сейфти и у корнеров. Я как на строю. стою, сразу, да? Сразу да. уходит. Вот тут ланбекер, он делает два шага и смотрит уже и за керлор, и за флетом. А хук? Да. хук само собой? А хук само Можно глупый вопрос. В чем принципиально поменялась эта система? По сравнению с той? Справа, полностью все точно такое. Здесь корнербэк сразу же уходит в дип-стронг. Это от команды залежит, просто как он играет. Що вона грає дальні більше по сет. Тобто ми виходимо на 4 зони, якщо більше дальні. І от ці дві зони смотрять тепер от цей лайнбекер. Все в даному випадку. Коротше, я не заздрю лайнбекерам в цьому розкладі. Вони будуть в... відгрібати усі. Ну то ми будемо знати, хто винуватий. А підтатина два шага зробити? Тому що я, наскільки я пам'ятаю, що ми одразу не зробили. Обязательно. Крові. Мы твоей там отрабатываем, так, два шага, да. а потом да, Два шага еще зачем а нужно? Не потому не что тут же тайтен стоит. Четыре он скорее да? всего выйдет там да. раз, два, три, и на какую-то там троечку, единичку, я скрин. Это То есть ты должен будешь с ним. И вот у Сэма еще и работа будет в том, что это он должен Титенда посадить на жопу. На его тайтен третий шаг. Хорошо, ми будемо аналізувати якусь гру Одесу, на реально треба організати, що вони шкіли. І відповідно до того да. в інтернеті. Відкривай, давай подивимося, якусь раді інтересу. І відповідно по тому, що вони шкіли, але в, в принципі там і так, понятно. Там Реверс и широкий вынос, и закидал до лаки. Ну, в основном, я не Не, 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 как они играют. Ну, это же самое, я думаю, там 50 на 50. Ну, треба подивиться, я просто... Чуешь, Серега? Где там слева? ординаторское. Нет. Архив. Просто може є смысл навіть поміняти трохи цей. Е, саму гру захист, як да, далі. Да. Треба полювати встроїтись. Уже да, нет времени. Вы не могли там ще довше чекати? Короче, Ле, да, да, дай, да, покажи, Тебе є указка даже. Ейку указку, то не видно пальцем. Оба. Какие, короче, бюджет допустим, в нашу дыру? То есть, сюда, тоже. между центром и гаммом. Тут стоит на луга. Можно это перебью? Просто вот. Сейчас выключим монитор, там жир не пятна. Не ты, как пальцы за Короче, в данном, случае, получается, должен Паттербек показать... давайте. Короче, Паттербек должен показать, соответственно, бег должен быть свободным. Но, но, но. Короче, к утру надо маякнуть, это то но что типа эта дырка закрыта, надо бегать. Сюда бежать, ну, нет. Возьми пейнт, Сережа. Ну, пейнт, и пейнт на мулю проще. Быстрее будет, и понятно. Да все понятно, все понятно. Когда бежит, допустим, сюда. Когда бежит в противоположную дырку, соответственно, на узгах закрывает, ну, дырочку. Соответственно, Так. Таким движением, что выходит команда пробития. У нас выходит защита. Чуть-чуть назад, чтобы увидеть построение, пожалуйста. Чуть-чуть назад, чтобы иметь устоятельство. А Саня будет выходить? Кто? Саня. На прием, на прием. да, я ж прошел. Ты не будешь? так в случае всегда команда. Команда защиты выстраивается в одну линию. Команда нападения, наоборот, строит относительно сложную структуру. Потому что они, как правило, заранее уже себе загадывают комбинацию. Например, вот всегда при нормальном ударе третья линия, сам принимающий становится первая линия, это самые крепкие, самые большие ребята, самые мощные, но и относительно самые медленные. Вторая линия выстраивается э, как бы, кто побыстрее, но еще мощные крепки. И третья линия обычно суть дрыщи. Последний там, там быть, хова, например, Рыжий встает, встает еще Без и кто-то еще остается. Ярик, например, да? И там Ярек, у Леша. Вот. И я э, э, так вот. Значит, тут вот принцип то, что был в защите. Вот эти товарищи, им припать вот на эту игроков, вот на эти Им нужен мяч, игрок с мячом. Поэтому они, когда бегут, и они сейчас очень так как бы неплохо начали, но плохо кончили. Они должны вот так между всеми пробежать и добежать до игрока с мячом и его хлопнуть. а вот это грубо, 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 грубо. Совсем по-другому все. Они должны, вот эта линия, должны остановить и тут раз, два, три, четыре, пять, пять центральных игроков. То есть вот стихер, вот и от него раз-два, и тут раз, два, три. Вот каждый из них знает, каким игроком он должен играть. И когда этот игрок, ты, например, бежишь туда на мяч, да, то я знаю, что я должен тебя остановить. Я тебя должен остановить желательно и так, чтобы ты сел на жопу, или хотя бы остановить полностью, тебя заблокировать. Завязать это okay. чтобы ты не пробил до а чего указать. Я стараюсь пробежать туда, а я стараюсь толкать тебя, убрать. Потому что я знаю, что бег будет, например, широкий вправо или широкий влево. И я тебя убираю. И тут сложно. По кучкам. Вот, удар мечом. Сейчас будет. Опа. И все, эти пацаны так одной не бегут. Есть очень важный момент для крайних игроков. Раз и два. Они всегда бегут до по ауту. Где-то только я за 10 до мяча и начинают сходиться внутрь. Для чего это нужно? Чтобы исключить широкие выносы. Они таким образом как бы загоняют в центр его. Почему в центр? Потому что тут вся братва бежит в центру. Они должны загнать бегущего в центр, не дать ему пробежать по ау. А вот эти пацаны должны сейчас разобрать всех. Печать. Ну угу. вот оно угу. где-то так и типа должно было получиться, но эти пацаны пробежали сюда, то есть не втроем свободные. Угу. Этот баран блин, развернулся спиной к мячу, вообще непонятно, кого с хером там делает. А вот тут типа там кто-то кого-то убирает, но зачем вот этот белый чувак убирает этого черного чувака, если ему нужен чувак с мячом? то это загадка. А ну, вот он Еще чуть назад, чуть назад. Вот видите, чувак сейчас ходит в жопу скорее всего. Я сейчас объясню почему. Он вот самый крайний. Вот он сейчас, то, вместо того, чтобы бежать на игрока с мячом, он сделал опа и смотрит, куда что бежит игрок с мячом. В это время товарищ просто в подбегает и ложит его на жопу. Поэтому не стойте. Когда вы стоите на месте, вы уязвимы, да? Если вы двигаетесь, хрен то у вас спасает на жопу. Нет. Движение это жизнь. Я еще не встречал ни одного случая, чтобы игрока травмировали, когда он двигался. Никогда такого не было. Всех, кого при мне травмировали, из-за того, что пацаны. Но... Идут, там в Брентоп. херять, все. Они там сломали еще. Все. Вот всегда эти нюансы как бы, очень важны. Они, вроде бы, мелочные, но не стоит. Всегда нужно ломиться. Защите на мяч, нападение надо делать свою работу. Вот игрок да. твой есть и там второй. Вот ты его взял и толкаешь да, ему, -то тяжело, -то. Оно тяжело очень. Оно вроде бы вот так вот все кажется, что там 5 секунд поиграли и все, потом. Мне отец то говорит, Сережа, что вы там дрочите, блин? Вот это что-то раз, два, три секунды, блин, а потом ходите, что-то собрались, там губните, потом разошлись, кто-то еще первый. Не игра, а фигня. Блин. То на самом деле она очень тяжелая. Потому что да когда вот этот розыгрыш трех страшно. секунд идет, то это или максимальное, или все максимальная интенсивность работы.

ну, вот смотрите, еще один вопрос. Вот, вот парень Гарвардский, парень, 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 парень. парень Они у нас, это уже на вообще ходить нефиг делать. Им не нужно вязать вообще. Вот он стоит напротив вас, а вы стоите в дыре. Вот. Сделайте шаг в сторону. Вот так. Раз. И все. Это значит, что он будет ну так оно будет. Хорошо, а если что-то и не жирный, и не маленький, то может и то как Есть два нюанса очень важных. Первое, ты явно видишь, что ты сильнее противника. Просто вообще по ФП у тебя сильнее. Значит, его нужно убрать. Я называю это уложить. Каким образом уложить? Если он достаточно быстрый, мне нужен доброволец то у тебя не получится так. Да, да? Нет, нет, ничего. Он сильно ударить, чтобы он реально сел на жопу. Да? Не получится. Не получится, если он достаточно быстрый. И Но у тебя всегда получится его сбросить. Каким образом? Он всегда будет оказывать тебе сопротивление. То есть, например, это если это пас протекшн, то ты становишься, а он тебя толкает в эту сторону. Да? Откинуть его. Совершенно верно. Вот так, грубо. Максимально сильно. Если ты видишь, что он еще и помедленнее тебя, то это еще больше сделать. Вот нажать розыгрыш, делается очень быстро. Просто нюанс в том, что -то удерживание, что это удерживание, это когда вы стали и там начинаешь. -шу. все, судья, слушайте, бросает все. Но нюанс по типу вот бросил его и все, никто никого не держит. Никто никого не захватывает. Захват это удержание. Вот. Вот, чувак, мы на советском семинаре так и рассказываем. Вот есть момент, что чувак хочет бежать туда, а ты его это захват. А, вот вот, вот это, это. это захват, да. А если другом там кто-то кого-то бросил и побежал дальше, это не нарушение, это нормально, чистая игра. Просто это все нужно делать максимально сильно. Смотрите, тоже важный момент. Когда вы играете в защите, например, очень часто от детства, они играют грязно, они будут захват. У них очень часто такое будет. Ну не стесняйтесь, подойдите к пацану и скажите, слышишь, пацан, ну я сейчас дам по зубам. Да что ты туда-сюда? Вот этот с красными кладками такой-то. Жирный, да? Нет, нет, не самый, Я сейчас покажу его. <свят> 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 То как бы, ну я ему все я говорю, ну я ему съеду по печени. Там было крик и обид прямо, что это. Федер. Бьется, смотри, девятый номер, удар, это по счету, все ломать его, ломать. Но у мне больше не захват. Не, на аккуратно все работает. Ну, я серьезно был. говорю, вот подошли, ну, нормальные, ну, все ребята на поле. Подошел, сказал, что слухай, чувак, ты тут не хватай меня за футбол. Ну, нормальные ребята. Да. Есть ребята, говорят, слушай, извини, я так что-то не сориентировался, все, больше не буду. Не нормально. Ну, но если как бы дергают, то ну, не стесняйтесь, ну дайте им зубы, блядь. Там забрал. забрало? Забрало. да. Я забрал. Очень страшно вылезти на кулаком, тебе забрала. Так за 10 минут, да? Да, да, да. Оно тоже не значит. И смотрите, ребят, не стесняйтесь, это контактный вид спорта. Здесь все приходят, чтобы потерять. Надо работать. Надо работать чисто по правилам. Этично. Я думаю, что она там шепция видяха там без ладно, ладно. Да, очень часто в Голливуде кто-то с товарищным микрофоном держит мейл, сейчас кину на мейл, он бежит так, мол, ломай, ты его ломай, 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 ломай. Можно тоже по-дикому тоже сказать, слышишь, товарищ, я же нос сломаю, блин, и на этом все закончится. А можно пойти к теме, сказать, что убийство того... Что это не слегка нормально, воспринимается всем. такого не было там с Донецком с нормальными, со славянами, что ты подошел и говоришь, слушай... Терест Терест ты Обычно говорят, что Не только. <пекуешь>. Немножко команды, <кормили>, ну это <Rose> <до> детство как то бы такая, ну заподлянская. Ну ничего страшного. Опять же, разные ребята. Есть такие, что нарушают, есть такие, что нормально играют. А и будет товарищеские игры или это Не, не, у нас мы не вписываемся. Э, график утвердили, у нас 10 игра уже 10 числа первая игра. Тут или на У нас. Десятый это будет суббота. Что? Нет, там десятый что делается, там что... Шо... А еще не ну, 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 нет, думаю, там выбрать, как вариант нам Значит, э, мы на тренинге еще должны будем разобрать все вот так пошагово пыль? уже в контакте. И парк, я думаю, что последние там 3-4 тренировки у нас будут еще сугубо игровые. То есть каждый будет на своей позиции играть, одну тренировку, две, и там из трех тренировок одну будет играть хорошим, одну на своей позиции как бы резерв. Там, где он выходит. вы уже попробовали, вы знали, что нужно делать, с кем нужно играть, и как это приблизительно будет. А игра первая, но она получится товарищеская такая притирочная, но там тоже будет все очень